Понимаете, я не говорю, когда давным-давно я написал стихотворение в городе Лиссабоне. Сейчас, если это ответ. Сейчас. В старинном соборе играет орган, среди суеты Лиссабона. Тяжелое солнце, садясь в океан, горит за стенами собора. Романского стиля скупые черты, тепло уходящего лета. О чем, чужеземец, задумался ты в потоке вечернего света? О чем загрустила недолгая плоть под каменной этой стеною? О счастье, которого не дал Господь, о жизни, что вся за спиною? Скопление чая кружит, как пурга, над берега пестрой лентой. В старинном соборе играет орган на самом краю континента, где нищий в лиловой таящейся мгле склонился у входа у Бога. Не вечное присутствие нас на земле, но вечно присутствие Бога. Звенит под ногами коричневый лист, зеленый юный вчера лишь. Я так сожалею, что я атеист, уже ничего не исправил.